Алексей Буряченко, кандидат политических наук, глава Международной ассоциации малых городов. С нами на связи. Здравствуйте. Здравствуйте. рада видеть. Приветствую, друзья, и приветствую всех наших уважаемых телезрителей. Итак, встреча главы МИД Украины с госсекретарем США. После этой встречи Андрей Сибига заявил, что США передаст Украине существенный объем военной помощи, пока Байден еще при власти. И, ну и что есть сдержанный оптимизм относительно ударов вглубь Российской Федерации. И на встрече с генсеком НАТО Марком Рюте Блинкин тоже заверил в укреплении поддержки Киева в следующие несколько месяцев. Вот что президент США может изменить до конца своей каденции, Будут ли разрешения на удары вглубь территории РФ, хотя бы не американскими ракетами, а штурмшеду, и будет ли проголосована в Конгрессе помощь Украине на 2025 год? ну, вы знаете, изменить, это, наверное, очень громко сказано, а вот хотя бы передать то, что обещали Соединенные Штаты, собственно, даже говоря нормативно, это было закреплено в последней нашей встрече нашего президента Владимира Зеленского и президента Соединенных Штатов Джо Байдена, это было бы уже неплохо. Но, насколько я помню, речь тогда шла около 7 миллиардов долларов на военной поддержки, которая была недофинансирована Украине в рамках вот этого 60-миллиардного макрофина. И тут ключевой момент, я думаю, который стоит повторить, что этот макрофин, вот эта, вот эта часть макрофина военно 6-7 миллионов, что она будет передана Украине до инаугурации нового президента Соединенных Штатов. То вне бюджетного 2024 года. Она пролонгирована. На самом деле, да, для нас это чрезвычайно важно. Буквально на днях также прошла информация про передачу около 500 ракет до конца этого года с Соединенными Штатами. Ну, противовоздушной обороны там на целый ряд систем и на Патриот в том числе. Это чрезвычайно хорошая новость, потому что мы же прекрасно понимаем, сейчас уже зимний период начинается, да, понижаются температуры, и, как видим, россияне увеличивают обстрелы, собственно говоря, как критических объектов, так и мирных украинских городов. Поэтому эффективная работа ПВО с помощью наших партнеров чрезвычайно важна. То, что еще мало где, скажем, фигурировало в СМИ про тему разговора да, между Блинкиным и господином Сибигой, министром иностранных дел Украины. это то, что кроме поддержки Украины и, как там, была сформулирована осторожного позитива, да, возможности использования дальнобойных ракет западного производства в глубь территории российской федерации, в том числе обсуждалась тема европейской интеграции э, украины на самом деле это тоже довольно таки э, ну, я считаю позитивный сигнал по поводу штомшедов вы я думаю сказали это не зря потому что напомню нашим телезрителям буквально несколько дней опять же бурлит европа своими переговорами на уровне на, на уровне польши франции британии э, италии Германии про то, что необходимо действительно усилять свой компонент безопасности в случае, ну скажем, минимизации помощи от Трампа после его инаугурации. И, конечно же, эти разговоры не могут проходить без темы поддержки Украины, потому что европейские страны прямо понимают, что от поддержки Украины зависит ихняя безопасность. И вот тут как раз мы вспоминаем про Штормшедов. И, собственно говоря, и про французские скальпы, потому что это две абсолютно одинаковые ракеты, просто двух разных производителей, Британии и Франции. Но есть нюанс. Почему британцы, которые, насколько мы понимаем, ну, из инсайдерских больше, конечно, каналов, уже давно готовы были нам такое разрешение дать, там было, скажем, определенный стоп политически от Соединенных Штатов, потому что, как говорят военные эксперты, там система наведения или вот что-то с этим связанное это все-таки компонент, который производится в Соединенных Штатах, поэтому при передаче такого оружия третьим сторонам необходимо все равно одобрение со стороны США. А поскольку был избирательный процесс и мы понимаем, что именно это с большой вероятностью стало вот в такой поставке на паузу этого вопроса со стороны администрации действующего президента Джо Байдена. Сейчас конъюнктура изменилась. Сейчас Трамп будет показывать свою большую решительность, сейчас формируется команда и решение, но Европа сейчас опять же находит дополнительные аргументы для Трампа по своей безопасности. То есть те аргументы, переводя, скажем так, на более понятный язык, те аргументы, которые Соединенные Штаты могут дать, помочь Европе, ничего не требуя от самих Соединенных Штатов. Потому что абсолютно понятно, что из Томседа, фискальб, это Британия и Франция. То есть тем самым Трамп может, соответственно, да, ну, уз погодить и узгодить такое политическое решение неформально, но при этом возможно даже был разговор между будущим президентом Соединенных Штатов Трампом и действующим еще Джо Байденом во время ихних переговоров в Овальном кабинете. И нужно опять же учитывать, что сейчас в руках республиканцев и Конгресс, и Сенат. Поэтому на самом деле я также думаю, что уже в ближайшее время все-таки мы и наши европейские партнеры сможем получить такое, соответственно, политическое решение по так называемой дальнобойности. И, кстати говоря, это будет очень хороший сигнал еще по двум ответвлениям которые пойдут как следствие. Это в возможности, скажем так, начала новых переговоров с Германией после досрочных выборов по поводу Тауросов. Это абсолютно очевидно, нужно будет делать. Ну и, конечно же, вопрос по Атакамсам и другим дальнобойным ракетам от Соединенных Штатов уже после инаугурации Трампа. То есть наша политика, дипломатия и президент и МИДа вот по такой универсальной стратегии переговорной взаимоотношений как с двумя партиями, так и двумя палатами парламента Соединенных Штатов, ну так, собственно говоря, и с двумя кандидатами из действующей администрации. Вот сейчас мне кажется дают очень серьезные позитивные сигналы, и действительно, вот мне остается только констатировать опять же повторяя слова господина Сиби что по вопросам дальнобойности мы можем надеяться на ну как там еще раз повторить как-то на позитив сдержанный э, оптимизм ограниченный позитив там да как сдержанный видите, оптимизм да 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 сдержанный оптимизм спасибо вам большое да спасибо.